Бороться с контрабандой в зоне АТО теперь стало смертельно опасно. 2 сентября в районе села Лопаскина Луганской области кто-то расстрелял мобильный спецотряд украинских силовиков, созданный специально для борьбы с этой напастью. Причем губернатор Луганской области Георгий Тука уверен, что группу расстреляли свои же. Бойцы другого украинского подразделения, командование которого зарабатывает на контрабанде в АТО миллионы. Но моє переконання, это сделал кто-то из наших, або это военный підрозділ, або какие там подготовленные структуры. Кто из украинских военных способен на такое, и почему контрабанда стала для них дороже жизни своих же товарищей по оружию? Контрабанда в зоне АТО теперь стоит жизни украинским военным и волонтерам. 2 сентября возле села Лопаскина на Луганщине мобильная группа украинских силовиков попала в засаду. Вот все, что осталось от их автомобиля. В состав этой группы входил волонтер Андрей Галущенко, хорошо осведомленный о коррупционных решалах с украинской стороны. Это его последнее интервью. Я думаю, это будут фирмы, приближенные к господину Юрию Юрьевичу, кто знает, тут поймет о ком я, вот. к господину генерал-лейтенанту, тоже, кто знает, тут поймет, генерал-лейтенант это немецкое звание, специальное, специальное звание. Вот. И даже вельми шановный нами Георгий Борисович вряд ли сможет что-то этому противопоставить, ибо те несмываемые Два давнеца давно здесь сидят и все контролируют. Осведомленность волонтера Галущенко стоила ему жизни. И громом среди ясного неба прозвучало заявление губернатора Луганщины Георгия Тука. Убили свои украинские военные. Кто из наших? Або это або а боц вискового подроздила бояки там. Пиготовленные структуры. Самое... Тих підрозділів, які в цьому секторі контролюють лінію перетину кордону. Губернатор говорить, що він вже знає, хто виноват. Чоловік із 92-ї бригади. З вчорашнього ранку вона з звичайні зрадника і Баригі перетворилась на вбивцю. Ця людина вона перейшла вже в межу. Все. Ні про які зустрічі, розмови, перемовини віднині. Никаких, никаких шансов. Я буду его зныщивать. я знаю, что он про это уже знает. Подобное смертельное происшествие, связанное с борьбой с контрабандой, это был лишь вопрос времени. Ведь Донбасс давно превратился в серую зону. Контроль над частью его территории потерян. Но юридически это все еще Украина. Это не является контрабандой, потому что у нас нет законодательного четкого определения, статуса этой зоны. Мы не считаем это территория чужого государства, это наша территория временно оккупирована. Это неопределенность выгодна чиновникам и нечистым на руку силовикам, которые, прикрываясь а то, зарабатывают на ней миллионы, если не миллиарды гривен. Контрабанда без контрабанды – это курица, несущая не золотые, а серые, но очень прибыльные яйца.